Максимка, иди сюда. Я тебе дам водичку, затушим костер. Мы уходим. Только сбоку. Подойди сбоку. Да, Коля, ты молодец. Максим, аккуратно, аккуратно. По чуть-чуть заливай костер. А дай Коле тоже чуть-чуть водички, пусть он тоже попробует залить костер. Я ставлю ему половину. Оставь ему половину. Да? Да. Вот. Коля, попробуй ты залить костер немножко. Возьми из бутылки водичку. Подержи пока. Хорошо. Ну не съедай. Хорошо. Еще лей. Еще. Молодец. Затушили костер. Нет, там еще чуть-чуть светло. Это что, жар? Ну да. Да еще горит. Выливай всю. Что, жар? Жар? А зачем мы заливаем костер? Чтобы он погас. А зачем нам, чтобы он погас? Потому что мы уходим. А когда мы уйдем, если мы его не потушим, будет пожар. Правильно, чтобы в лесу не было пожара, уходя, надо тушить костры. Вот так. Все, не горит?